Ребята, расскажите мне, какие вы знаете витамины? Д, Е, Правильно. Нет, такого витамина нет. А я не знаю. И следующее мое задание. Вам нужно научиться их сажать. Я хочу, чтобы вы приготовили что-нибудь интересное и красивое из этих овощей. Я предлагаю вам сделать настоящий овощной корабль. Всем привет! С вами программа Агрономики, и я ее ведущая Аня. А это мой волшебный друг Гриня, который очень любит выращивать растения. Привет! Меня зовут Гриня. С давних пор мы, фитошки, помогаем людям выращивать и оберегать все, что растет в саду и в огороде. Я очень люблю растения, изучаю их и с радостью поделюсь своими знаниями с вами. Помогу вам советами и подсказками. Привет, ребята! Добро пожаловать в клуб агрономиков. Как вас зовут? Айсело. Егор. Мне очень приятно. Меня зовут Аня. А вы любите растения? Да. А хотите узнать о них что-то новое? Хотим. Отлично! Такие ребята нам и нужны. Я подготовил несколько интересных заданий. Вы готовы? Готовы. Тогда начинаем. Мигрик, мигрик. Ребята, расскажите мне, какие вы знаете витамины? А, Б, Еще С, какие? Правильно, еще какие? Д, Е, Правильно. Нет, такого витамина нет. А я не знаю. И как вы знаете, очень много витаминов содержат фрукты и овощи. Перед нами овощные наборы, и мы сейчас с вами разберемся, где, в каком наборе больше всего определенного витамина. Ну что, как вы думаете, в каких овощах больше всего витамина А? В моркови, может? Правильно, в морковке. В помидорах. Все верно. Значит, вот эта овощная корзина у нас посвящена витамину А. Еще витамина А много в красном перце. А вы знали, что витамин А очень полезен для зрения? А еще он участвует во всех обменных процессах в организме. А еще для правильного роста клеток и тканей в организме. Значит, если есть морковку, то вырастешь большой? Конечно, вырастешь. За моей спиной у нас висит человечек, и мы сейчас вместе с вами будем вешать на него карточки. На карточках будет изображено то, за что отвечает данный витамин. Как вы сказали, витамин А отвечает за зрение. Кто приклеит? Ребята, а вы заметили, что эти овощи, богатые витамином А, похожи друг на друга по цвету? Да, заметили. А как вы думаете, почему? Может, потому что они все одного цвета? Оранжевого. Правильно! Витамин А может быть и светло-желтого, и темно-желтого, и оранжевого цветов. А какие еще желтые, оранжевые фрукты и овощи вы знаете? Яблоки. Дыня. Правильно. Тыква. Верно, эти фрукты и овощи богаты витамином А. Что, давайте смотреть дальше? И как вы думаете, что это будет за витамин? Давайте пока разберемся, какие у нас тут фрукты и овощи есть. Лук. Правильно, зеленый лук. Капуста. Правильно, Цветная капуста. правильно. Щавель. Или что это такое? Это не щавель, это руккола. Ну, большая разница. Разница есть как минимум в витаминах, которые содержатся в этой зелени. Что еще? Картошка. Картошка. Кто у нас тут остался? Егор. Перец. Да, желтый перчик. И давайте еще несколько слов скажу вам о зелени. Зелень нужно кушать как можно раньше. Сорвали с грядки и быстрее в салат.
Через несколько часов в ней содержится много витамина В, а вот, к примеру, через несколько дней уже совсем мало. А через 8 дней такая зелень становится абсолютно бесполезной. Как вы думаете, витамины группы В для чего полезны нашему организму? Если витамин А у нас был полезен для зрения, то В Для мозга. Для сердца. вы большие молодцы. Действительно, витамины группы В полезны для мозга, для сердца, а также для нервной системы, кровеносной системы и всех сосудов. Ну что, Егор, твоя очередь клеить наклеечку. Держи сердце и клей нашему человечку. Егор, держи еще одну карточку, это наш мозг, и клей нашему человечку. Отлично! Осталось поговорить про еще один витамин. Ребят, давайте посмотрим еще на одну кучку наших овощей. Тут снова перец. Тут действительно перец, потому что некоторые фрукты и овощи обогащены несколькими витаминами. Здесь и апельсины, и лимон, и капуста брокколи. А в этих фруктах и овощах содержится много витамина С. На самом деле витамин С содержится и в других фруктах и овощах. Например, перца вам нужно съесть всего лишь 40 граммов, а это суточная норма для нашего организма. Для хорошего настроения. Можно и так сказать. Витамин С очень полезен для нашего иммунитета. Он помогает меньше болеть. Ну что, значит, клеим улыбку на нашего человека. Пришло время проверить, как вы все запомнили. Расскажите, какие витамины вы узнали. Мы сегодня узнали витамин А. А еще мы сегодня узнали витамин С. А еще витамин В. А для чего вообще нужны витамины? Для того, чтобы не болеть. Чтобы чувствовать себя хорошо. Правильно, вы молодцы, справились с заданием. На самом деле в овощах и фруктах есть не только витамины, но и другие полезности. Например, минеральные вещества. Это такие особые, очень полезные соли, которые помогают нашему организму хорошо работать. Магний, фтор, железо, калий. Этих веществ очень много, и каждая выполняет свою функцию. Например, в перьях лука очень много фтора, а он делает зубы крепче и защищает их от кариеса. А еще в овощах есть клетчатка. Она не переваривается и не усваивается нашим организмом, но помогает пищеварительной системе работать на все 100. Ну что, самое главное, что вы поняли? То, что овощи очень полезны. И следующее мое задание. Вам нужно научиться их сажать. Это несложно, я вам все покажу. Ну что, какой овощ мы с вами посадим? А для этого овоща у меня как раз все есть. А сейчас я расскажу вам кое-что интересное о перцах. Смотрите, это перец. И вот это тоже перец. Так что это? Одно и то же растение? А вот и нет. Приправа, которая называется душистым перцем, это совсем другое растение. Оно чем-то напоминает виноград, растет такими красивыми гроздьями. Такой перец как раз и относится к семейству перечные. А вот такие сладкие перцы – это совсем другое растение. И относится оно к семейству посленовых и ближе к помидору, чем к черному перцу. Кстати, зеленые, желтые и красные перцы – это одни и те же перцы, просто сорванные на разных стадиях роста. Больше всего полезных веществ, конечно же, в желтых и красных. Зеленые просто еще не дозрели. А чтобы перцы успевали дозревать, важно вовремя и правильно посадить их на рассаду, чем мы сейчас и займемся. Ну что, для посева нам потребуется вода, семена, специальные стаканчики и еще, Земля! правильно, земля и еще кое-что, я вам сейчас покажу.
Перед тем, как сеять наши семена, их нужно разбудить. Как вы думаете, как мы будем это делать? Завести будильник? Нет, Намочить их в воде. правильно, мы будем проращивать наши семена заранее и замочим их в воде. Нам понадобятся чаши Петри, это вот такие вот прозрачные контейнеры. Мы в них и будем замачивать семена. Держим. Егор, держи. И туда мы с вами положим ватные диски, по 2 штучки. Раскладываем, вот так вот, снимаем крышечку. Угу. И хорошо смачиваем. Ну что, открываем наши семена. Я вам сейчас каждому дам по одному семени. Вот такой перец большой вырастает из одного семечка, представляете? Берем по одному семени. Кладем наше семечко на ватные диски. Ничем не накрываем и сверху закрываем просто крышечкой наш контейнер. Семена у перца туго всхожи, они всходят до 14 дней. И, конечно, нам тут понадобится волшебство Грини, чтобы быстрее семена проклюнулись. Это без проблем. Мигрик, мигрик. Семена наши пробудились. Теперь после посева в грунт такие семена прорастут очень быстро, примерно через 1-2 дня. Ну и что сейчас мы будем делать? Сажать их в землю. Правильно, насыпаем в стаканчики землю. А любая земля подойдет? Нет, для перца нужна хорошая земля, хороший грунт. Он должен быть воздух и влагопроницаемый, чтобы наши семена дышали. И вот так вот слегка мы землю прижимаем, но сильно не давите, а то спрессуется и наши семена не прорастут. Готово. Молодец. Теперь нам с вами нужно хорошо увлажнить землю. Берем ручку или карандаш и в грунте делаем маленькое углубление, достаточно полсантиметра. Именно туда мы положим наше семечко. Теперь берем наши семена и кладем в это углубление. Мы с вами берем сухую землю и вот так вот слегка присыпаем. И теперь нашим перцам нужно создать парниковый эффект, чтобы было влажно, тепло, и они так быстро прорастут. Накрываем их вот такой пленочкой, вот так вот, и ставим на самый светлый подоконник, либо под фитолампу. Как только перцы вырастут, они станут рассадой. Грини, ну что, поможешь нам? Конечно. Мигрик, мигрик. Ух ты! А когда их можно будет есть? Это еще должно пройти время. Нам рассады нужно пересадить в горшок, либо в теплицу, либо в открытый грунт в огород. И лишь потом завяжутся маленькие перчухи и будут радовать нас урожаем. Как думаете, сколько нужно съедать овощей каждый день, чтобы получать все необходимые витамины и минералы? У меня есть ответ. Вернее, правило. Это правило называется правилом здоровой тарелки. Каждый раз во время завтрака, ужина или обеда половина вашей тарелки должна быть заполнена овощами. И желательно сырыми, то есть свежими, потому что именно в свежих овощах сохраняется больше всего полезных веществ. Будете следовать этому правилу и есть много овощей, вырастите здоровыми и сильными. Запомните это и расскажите своим родителям. Ребята, вы уже много узнали про овощи и выполнили 2 задания. Осталось еще одно. Я хочу, чтобы вы приготовили что-нибудь интересное и красивое из этих овощей. Что-нибудь необычное. Что-то такое, что будет не скучно есть. И я, конечно же, вам в этом помогу. Тогда вот все, что вам понадобится. Мигрик, мигрик. Ну что, ребят, что у нас тут лежит на столе? Перец, Еще что? огурец, сыр, помидорки черри, И руккола. правильно. А я знаю, что из этого можно приготовить. И я предлагаю вам сделать настоящий овощной корабль. Ого, это как?
Очень просто. Мы возьмем перец, почистим его и порежем на несколько частей. И что у нас получится? Лодка. Правильно. А из огурца и шпажки мы сделаем настоящий парус и отправим наш корабль плавать в салатное море. Круто! Ну что, пока я готовлю перец, вы берите листики салата и кладите их на тарелку. Это будет наше море. Держите вам по 2 лодки. Ну что, ребят, предлагаю вам поднять паруса. Возьмем наш огурчик. Вот складываем красиво. Опа. Давайте вы. Кстати, первый парусный корабль был изобретен 5000 лет назад, а корабль из овощей изобретен в 2023 году в клубе агрономиков. Ну что, спускаем наши корабли в салатное море? Мне кажется, в нашем море не хватает рыбы. Действительно не хватает, и мы ее сейчас с вами сделаем. Возьмем помидорки черри. Ну что, раскладываем рыбок? Рыба или рыба кот. Рыба. Ну вот и все. Здорово! Ну что, Гриня, не скучный салат у нас получился? Не скучный и очень полезный. Молодцы! Вы справились со всеми заданиями. А теперь проверим, что вы запомнили. Первый вопрос. Сколько раз в неделю надо есть овощи? 7 раз в неделю, то есть каждый день. Правильно. А почему? Потому что они очень полезны. В них есть всякие витамины и минералы. Правильно. Но можно ли есть одни только овощи? Нет, питание должно быть сбалансированное. Поэтому есть нужно все. И фрукты, и овощи, и рыбу, мясо, орехи и, конечно, каша. Понятно? Да! Все, теперь я точно знаю, вы справились. И я хочу подарить вам приз. Это значки агрономиков и подарки. Теперь вы в нашем клубе. Спасибо! Ну что, давайте пробовать наши шедевры. Вкусно? Ага. Ребята, я вас поздравляю со званием агрономики. Егор. Спасибо. И, конечно, держите подарки. Спасибо! Спасибо! Смотрите наши выпуски и приходите к нам еще. Я надеюсь, вы поняли, что овощи нужно кушать каждый день, чтобы быть здоровыми и сильными.